Не прожить, как без махорки, от бомбежки до другой, без хорошей поговорки или присказки какой. Без тебя, Василий Теркин. Вася Теркин – мой герой. А еще иного пуще не прожить наверняка. Без чего? Без правды сущей. Правды прямо в сердце бьющей, да была б она погуще, как бы ни была горька. Вот и все. А что, пожалуй, это книга про бойца. Без начала, без конца. Почему так без начала? Потому что сроку мало начинать ее сначала. Почему же без конца? Просто жалко молодца. С первых дней годины горькой, тяжкий час земли родной, не шутя, Василий Теркин, подружились мы с тобой. Я забыть того не вправе, чем твоей обязан славе, чем и где помог ты мне, повстречавшись на войне. Делу время, час забаве, дорог Теркин на войне. Привалясь к стволу сосны, не щадя махорки, на войне насчет войны вел беседу Теркин. И неслышно у него просят: ну-ка, на ночь, расскажи еще чего, Василий Иванович. Ночь глуха, земля сыра, чуть костер дымится. Нет, ребят, спать пора, начинай стелиться. К рукаву припав лицом, на пригретом с горки, меж товарищей бойцов лег Василий Теркин. Тяжела, мокра шинель, дождь работал добрый. Крыша неба, хата ель, корни жмут под ребра. Но не видно, чтобы он удручен был этим, чтобы сон ему не в сон где-нибудь на свете. И приник к земле сырой, одален истомой, и лежит он, мой герой. Спит себе, как дома. Спит хоть голоден, хоть сыт, хоть один, хоть в куче. Спать за прежний недосып, спать в запас научен. И едва ль герою снится всякой ночью тяжкий сон, как от западной границы отступал к востоку он. Как прошел он, Вася Теркин, из запаса рядовой, в просмоленной гимнастерке сотни верст земли родной. До чего земля большая, величайшая земля. И была б она чужая, чья-нибудь, а то своя. Зги не видно, ночь вокруг, и бойцу взгрустнется, только вспомнит что-то вдруг. Вспомнит, усмехнется, и как будто сон пропал. Смех прогнал зевоту. Хорошо, что он попал, Теркин, в нашу роту. Теркин. Кто же он такой? Скажем откровенно, просто парень. Сам собой он обыкновенный. Впрочем, парень хоть куда. Парень в этом роде, в каждой роте есть всегда. Да и в каждом взводе. И чтоб знали, чем силен, скажем откровенно. Красотою наделен, не был он отменной. Ни велик, не то чтоб мал. Но герой героем. На Карельском воевал, за рекой Сестрою. И не знаем, почему спрашивать не стали, почему тогда ему не дали медали. С этой темы повернем. Скажем для порядка, может, в списке наградном вышла опечатка. Не гляди, что на груди, а гляди, что впереди. В строй с июня, в бой с июля. Снова Теркин на войне. Видно, бомба или пуля не нашлась еще по мне. Был в бою задет осколком, зажило и столько толку. Трижды был я окружен, трижды вот он, вышел вон. И хоть было беспокойно, оставался невредим. Под огнем косым, трехслойным, под навесным и прямым. И не раз в пути привычном у дорог, в пыли колонн, был рассеян я частично и частично истреблен. Но однако, жив вояка! Кухни с места в бой. Курит, ест и пьет со смаком. На позиции любой. Как ни трудно, как ни худо. Не сдавай, вперед гляди. Это присказка покуда. Сказка будет впереди. Переправа, переправа. Берег левый, берег правый. Снег шершавый, кромка льда. Кому память, кому слава, кому темная вода. Ни приметы, ни следа. Ночью первым из колонны, обломав у края лед, погрузился на понтоны первый взвод. Погрузился, оттолкнулся и пошел. Второй за ним приготовился, пригнулся. Третий следом за вторым. Как плоты пошли понтоны. Громыхнул один, другой. Басовым, железным тоном. Точно крыша под ногой. И плывут бойцы куда-то, притаив штыки в тени. И совсем свои ребята сразу будто не они. Сразу будто не похожи на своих, на тех ребят. Как-то все дружней и строже. Как-то все тебе дороже и родней, чем час назад. Налегли, гребут потея. Управляются с шестом, а вода ревет правее под подорванным мостом. Вот уже на середине их относит и кружит, а вода ревет в теснине, жухлый лед в куски крошит. меж погнутых балок фермы, бьется в пене и в пыли. А уж первый взвод, наверное, достает шестом земли. За плечом стоит протока, и кругом такая ночь. И уже он так далеко, что не крикнуть, не помочь. И чернеет там зубчатый за холодную чертой неподступный, непочатый лес над черной водой. Переправа, переправа. Берег правый, как стена. Этой ночи след кровавый в море вынесла волна. Было так. Из тьмы глубокой огненный, взметнув клинок, луч прожектора протоку пересек наискосок. И столбом поставил воду, вдруг снаряд, понтоны в ряд. Густо было там народу, наших стриженных ребят. И увиделось впервые, не забудется оно, люди теплые, живые шли на дно, на дно, на дно. Под огнем неразбериха, где свои, где кто, где связь. Только вскоре стало тихо. Переправа сорвалась. Видит, маленькая точка показалась вдалеке. То ли чурка, то ли бочка проплывает по реке. Нет, не чурка и не бочка, просто глазу маята. Не пловец ли одиночка? Шутишь, брат, вода не та. Да, вода помыслить страшно, даже рыбам холодна. Не из наших ли вчерашних поднялся какой со дна? Нет, живой, без гимнастерки. А не фриц, не к нам ли в тыл? Нет. А может, это Теркин? Кто-то робко пошутил. И у заберега в корку, ледяную обломав, он, как он, Василий Теркин, встал живой. Добрался вплавь. Гладкий, голый, как из бани, встал, шатаясь тяжело. Ни зубами, ни губами, не работает, свело. Подхватили, обвязали, дали валенки с ноги. Пригрозили, приказали, можешь, нет ли, а беги. Под горой штабной избушки парня тотчас на кровать положили для просушки. Стали спиртом растирать, растирали, растирали. Вдруг он, словно как во сне, молвит: доктор, а нельзя ли изнутри погреться мне, чтоб не все на кожу тратить? Дали стопку, начал жить. Приподнялся над кроватью: разрешите доложить. Взвод на правом берегу жив-здоров, назло врагу. Лейтенант всего лишь просит огоньку туда подбросить. А уж следом за огнем встанем, ноги разомнем, что там есть перекалечим, переправу обеспечим. Переправа, переправа. Пушки бьют в кромешной мгле. Бой идет святой и правый, смертный бой, не ради славы, ради жизни на земле. Рассказать бы вам, ребята, хоть не верь глазам своим, как немецкого солдата в двух шагах видал живым. Подходил он в чем-то белом, наклонившись от огня, и как будто дело делал. Шел ко мне убить меня. В этот ровик точно с печки стал спускаться на заду. Теркин, друг, не дай осечки, пропадешь, имей в виду. За секунду до разрыва знать хотел подать пример. Прямо в ровик спрыгнул живо в полушубке офицер. И поднялся незадетый, цельный. Ждем за косяком офицер из пистолета. Теркин в мягкое штыком. Сам присел тихонько, повело его легонько. Тронул правое плечо, ранен, мокро, горячо, и рукой коснулся пола. Кровь, чужая или своя, тут как даст вблизи тяжелый, аж подвинулась земля. Вслед за ним другой ударил, и темнее стало вдруг. Это наши, понял парень, наши бьют, теперь кают. А тем часом издалека, глухо, как из-под земли, ровный, дружный, тяжкий рок надвигался, рос. С востока танки шли, а за грохотом и громом, за броней стальной сидят, по местам сидят, как дома, трое-четверо знакомых наших стриженных ребят. Видят, вздыбился разбитый, развороченный накат. Крепко бита, цель накрыта. Ну а вдруг как там сидят? Двое вслед за командиром, вниз с гранатой вдоль стены. Тишина, углы темны. Хлопцы, занята квартира, слышат вдруг из глубины. Не обман, не вражьи шутки, голос правдишний, родной. Пособите, вот уж сутки. Точка, данная за мной. В темноте, в углу каморки, на полу боец в крови. Кто такой? Но смолкнул Теркин. Как там хочешь, так зови. Он лежит с лицом землистым, не моргнет, хоть глаз кали. Самый срок его танкисты подобрали, повезли. Шла машина в снежной дымке. Ехал Теркин без дорог, и держал его в обнимку хлопец, башенный стрелок. Укрывал своей одежей, грел дыханием. Не беда, что в глаза его, быть может, не увидит никогда. Свет пройди, нигде не сыщешь, не встречалось видеть мне дружбы той святой и чище, чем бывает на войне. Нет, ребята, я не гордый, не заглядывая вдаль, так скажу. Зачем мне орден? Я согласен на медаль. На медаль, и то не к спеху. Вот закончили бы войну, вот бы в отпуск я приехал на родную сторону. Буду ли жив еще, едва ли. Тут воюй, не гадай. Но скажу насчет медали, мне ее тогда подай. Вот пришел из полустанка свой родимый сельсовет, я пришел, а тут гулянка. Нет гулянки? Ладно, нет. Я в другой колхоз и в третий, вся округа на виду. Где-нибудь я в сельсовете на гулянку попаду. И, явившись на вечерку, хоть не гордый человек, я б не стал курить махорку, а достал бы я казбек. И дымил бы папиросой, угощал бы всех вокруг, и на всякие вопросы отвечал бы я не вдруг. Как, мол, что? Бывало всяко. Трудно все же. Как когда. А много раз ходил в атаку. Да, случалось иногда. И девчонки на вечерке позабыли всех ребят. Только вслушали девчонки, как ремни на мне скрипят. И шутил бы я со всеми. И была мне в них одна. И медаль на это время мне, друзья, вот так нужна. Ждут девчонки, хоть не мучай, слова, взгляда твоего. Но позволь, на этот случай орден тоже ничего. Вот сидишь ты на вечерке, и девчонка самый цвет. Нет, сказал Василий Теркин, и вздохнул, и снова нет. Нет, ребята, что там орден? Не загадывая вдаль, я ж сказал, что я не гордый. Я согласен на медаль. По дороге прифронтовой, запоясан, как в строю, шел боец в шинели новой. Догонял свой полк стрелковый, роту первую свою. Вдруг сигнал за поворотом. Дверцу выбросил шофер, говорит: «Садись, пехота!» Щеки снегом бы натер. Далеко на фронт, обратно. Руку вылечил. Понятно. Не герой. Пока мест нет. Доставай тогда кисет. Грузовик гремит трехтонный. Вдруг колонна впереди. Будь ты пеший или конный, а с машиной стой и жди. Вот беда. Во всей колонне завалящей нет гармонии, а мороз не встать, не сесть. Снял перчатки, трет ладони, слышит вдруг: гармонь-то есть. Уминая снег зернистый, впеременку пляс, не пляс, возле танка два танкиста греют ноги про запас. Так сыграть бы на дорожку, да сыграть оно не вред. В чем же дело? Чья гармошка? Чья была, того, брат, нет. Ну, нельзя, так уж нельзя. Я ведь сам понять умею. Я вторую, брат, войну и ранение имею, и контузию одну. И ведь сами посудите. Может, завтра с места в бой. Знаешь что, сказал водитель, ну, сыграй ты, шут с тобой. И от той гармошки старой, что стала с сиротой, как-то вдруг теплее стало на дороге фронтовой. От машин заиндевелых шел народ, как на огонь. И кому какое дело, кто играет, чья гармонь? Хоть бы что ребятам этим с места. В воду и в огонь, все, что может быть на свете, хоть бы что. Гудит гармонь, выговаривает чисто, до души доносит звук. И сказали два танкиста гармонисту: знаешь, друг, не знакомы ли мы с тобою? Не тебя ли это, брат? Что-то, помнится, из боя доставляли мы в Самбат. Вся в крови была одежда, и просил ты пить, да пить. Приглушил гармонь. Ну что же, очень даже может быть. Нам теперь стоять в ремонте. У тебя маршрут иной. Это точно. А гармонь-то, знаешь что? Бери с собой. Из опушки отдаленной, из-за тысячи колес, из конца в конец колонны по машинам донеслось. И опять увалы, взгорки, снег до елки с двух сторон. Едет дальше Вася Теркин. Это был, конечно, он. Немец был силен и ловок, ладно скроен, крепко сшит. Он стоял как на подковах. Не пугай, не побежит. Сытый, бритый, береженный, дармовым добром кормленный, на войне в чужой земле, отоспавшийся в тепле. Он ударил не стращая, бил, чтоб сбить наверняка. И была как кость большая в русской варежке рука. Не играл со смертью в прятки. Взялся, бейся и молчи. Теркин знал, что в этой схватке он слабей. Не те харчи. Бьются двое в клубах пара. Об ином уже не речь. Ладит Теркин от удара, хоть бы зубы заберечь. Двое топчутся по кругу, словно пара на кругу. И глядят в глаза друг друга. Зверю зверь и враг врагу. Как на древнем поле боя, грудь на грудь, что щит на щит. Вместо тысяч бьются двое, будто схватка все решит. А вблизи от деревушки, где застал их свет дневной, самолеты, танки, пушки у обоих за спиной. Но до боя нет им дела. И ни звука с тех сторон. В одиночку, грудью, телом бьется Теркин, держит фронт. Бьется насмерть парень бравый, так что дым стоит сырой, будто вся страна-держава видит Теркина, герой. Кто одной боится смерти, кто плевал на 100 смертей, пусть ты черт, да наши черти, всех чертей в 100 раз чертей. Хорошо же, и тогда-то, боль и злость собрав в кулак, незаряженной гранатой Теркин немца с левой шмяк. Немец охнул и обмяк. Теркин ворот нараспашку. Теркин сел, глотает снег. Смотрит грустно, дышит тяжко. Поработал человек. Хорошо, друзья, приятно. Сделав дело ко двору, в батальон идти обратно, из разведки поутру. По земле ступать советской, думать мало ли о чем. Автомат нести немецкий, между прочим, за плечом. Языка добычу ночи, что идет куда не хочет, на полшага впереди подгонять. Иди, иди. Видеть, знать, что каждый встречный, поперечный – это свой. Не знаком, а рад сердечно, что вернулся ты живой. Тех, кого взяла война, каждого солдата проводила хоть одна женщина когда-то. Не подарок, так белье собрала, быть может. И что дальше от нее, то она дороже. И дороже этот час памятный, особый, взгляд прощальный этих глаз, что забудь, попробуй, обойдись в пути большом глупой славы ради, без любви, что видел в нем, в том прощальном взгляде. Он у каждого из нас самый сокровенный и бесценный наш запас неприкосновенный. Всех, кого взяла война, каждого солдата провожала хоть одна женщина когда-то. И приходится сказать, что из всех тех женщин, как всегда, родную мать вспоминают меньше. И не принято родной сетовать напрасно. Срок иной, в любви иной. Мать сама была женой с тем же правом властной. Да, друзья, любовь жены, кто не знал, проверьте, на войне сильней войны и, быть может, смерти. Вновь достань листок письма, перейти сначала путь в землянке полутьма, ну, как где она сама то письмо писала. Жены думают, любя, что иное слово всякий раз найдет тебя на войне живого. И не зря взываю я к женам настоящим. Жены, милые, друзья, вы ж пишите чаще. Не ленитесь к письмецу приписать, что надо. Генералу ли, бойцу, это как награда. Всех, кого взяла война, каждого солдата проводила хоть одна женщина когда-то. Но хотя и жалко мне, сам помочь не в силе, что остался в стороне Теркин мой, Василий. Полюбите молодца, сердце подарите до победного конца. Крепко полюбите. Бой в разгаре. Дымкой синий серый снег заволокло, и в цепи идет Василий, под огнем идет в село. И бойцам, что помоложе, что впервые так идут, в этот час всего дороже знать одно, что Теркин тут. Где-то там, за полем бранным, думу думает свою тот, по чьим часам карманным все часы идут в бою. Где-то там, в песчаной круче, в блиндаже сухом, сыпучем, глядя в карту, генерал те часы свои достал. Хлопнул крышкой, точно дверкой, поднял шапку, вытер пот и дождался. Слышит Теркин: взвод! За Родину! Вперед! И хотя слова он эти, клич у смерти на краю, сотни раз читал в газете и не раз слыхал в бою, в душу вновь они вступали с одинаковою той властью правды и печали, сладкой горечи святой, с тою силой неизменной, что людей в огонь ведет, что за все ответ священный на себя уже берет. Взвод! За Родину! Вперед! Лейтенант щеголеватый, конник, спешенный в боях, по-мальчишески усатый, весельчак, плясун, казак, первый встал, стреляя сходу, побежал вперед со взводом, обходя село с задов, и пролег уже далеко, след его в снегу глубоком, дальше всех в цепи следов. Вот уже у крайней хаты поднял он ладонь к усам. «Молодцы! Вперед, ребята!» Крикнул так молодцевато, точно был Чапаев сам. Только вдруг вперед подался, оступился на бегу. Четкий след его прервался на снегу. И нырнул он в снег, как в воду, как мальчонка с лодки в вир. И пошло в цепи по взводу: «Ранен! Ранен, командир!» Подбежали. И тогда-то, с тем и будет не забыт, он привстал: «Вперед, ребята! Я не ранен! Я убит!» Край села, сады, задворки, в двух шагах, в руках, вот-вот. И увидел, понял Теркин, что вести его черед. «Взвод! За Родину! Вперед!» И доверчиво по знаку, за товарищем спеша, с места бросились в атаку 40 душ. Одна душа. Доложили, как обычно. Мол, такой-то взял село, но не смог явиться лично, так как ранен тяжело. И тогда из всех фамилий, всех сегодняшних имен Теркин вырвалось. Василий. Это был, конечно, он. Могу вам сообщить со своей палаты, что большой любитель жить. Выжил я, ребята. И хотя натер бока, належался лежнем, говорят, зато нога будет лучше прежней. Озабочен я сейчас лишь одной задачей, чтобы попасть в родную часть, никуда иначе. С нею жил и воевал, курс наук усвоил, отступая, пыль глотал, наступая, снег черпал валенками воин. И покуда что она для меня солдата, все на свете, все сполна. И родная сторона, и семья, и хата. И охота мне скорей к ней в ряды вклиниться. И, дождавшись добрых дней, по Смоленщине своей топать до границы. Впрочем, даже суть не в том, я скажу точнее. Доведись другим путем до конца идти, пойдем где угодно с нею. Если ж пуля в третий раз клюнет насмерть злая, то, по крайности, среди вас, братцы, свой последний час встретить я желаю. Только с этим мы спешить без нужды не станем. Я большой любитель жить, как сказал заранее. И поскольку я спешу повидаться с вами, генералу напишу теми же словами. Полагаю, генерал как-никак уважит. Он мне орден выдавал, в просьбе не откажет. За письмом, надеюсь, вслед буду сам обратно. Ну и повару привет от меня двукратный. Пусть и впредь готовят так, заправляя жирно, чтоб в котле стоял черпак по команде смирно. И одним слова свои заключить хочу я, что тяжелые бои, как погоду чую. Сплю скорей, дожду вестей. Все сказал до корки. Обнимаю вас, чертей. Ваш Василий Теркин. С первых дней годины горькой, в трудный час земли родной, не шутя, Василий Теркин, подружились мы с тобой. Но еще не знал я, право, что с печатного столбца всем придешься ты по нраву, а иным войдешь в сердца. До войны едва ли в помине был ты, Теркин, на Руси. Теркин? Кто такой? А ныне Теркин кто такой? Спроси. Теркин? Как же? Знаем, помним. Парень свой, как говорят. Словом, Теркин тот, который на войне лихой солдат, на гулянке гость не лишний, на работе хоть куда. Жаль, давно его не слышно. Может, что... худое вышло? Может, с Теркиным беда? Не должно того случиться. Не похоже. Враки, вздор. Как же, если очевидца подвозил один шофер? В том бою лежали рядом. Теркин будто бы привстал, в тот же миг его снарядом бронебойным наповал. Не, снаряд ударил мимо, а слыхали так, что мина, пуля дура, а у нас говорили, что фугас. Пуля, бомба или мина, все равно не в том вопрос, а слова перед кончиной он какие произнес? Говорил насчет победы, мол, вперед, примерно так. Жаль, сказал, что до обеда я убитый. Натощак. Неизвестно, мол, ребята, отправляясь на тот свет, как там, что, без аттестата признают нас или нет. Нет, Иное почему-то слышал раненый боец. Молвил Теркин в ту минуту: «Мне конец, войне конец». Если так, тогда не верьте. Разве это не вдомек? Не подвержен Теркин смерти, коль войне не вышел срок. Жив-здоров, бодрее, чем прежде. Помирать, наоборот, я в такой теперь надежде, он меня переживет. Праздник близок, мать Россия, оберни на запад взгляд. Далеко ушел Василий, Вася Теркин, твой солдат. То серьезный, то потешный, нипочем, что дождь, что снег, в бой, вперед, в огонь кромешный он идет, святой и грешный, русский чудо-человек. Нынче речи о Берлине. Шутки прочь, давай Берлин. И давно уж не в помине, скажем, древний город Клин. И на Одере едва ли вспомнят даже старики, как полгода с бою брали населенный пункт Барки. А под теми подбарками каждый камень, каждый кол на три жизни вдался в память нам, солдатам-земляком. Был солдат ни стар, ни молод, на войне с того же дня, и такой же был веселый, наподобие меня. Приходилось парню драпать, бодрый дух всегда берет. Повторял вперед, на запад, продвигаясь на восток. В общем, тертый, битый, жженый, раной меченый двойной, в 41-м окружен, по земле он шел родной. Шел солдат, как шли другие, в неизвестные края. Что там? Где она, Россия? По какой рубеж своя? Но какая не морока, правда правдой, ложью ложь. Отступали мы до срока, отступали мы далеко, но всегда твердили: врешь. И до малого селенья та из плена сторона не по щучьему веленью вновь сполна возвращена. По веленью нашей силой, русской, собственной, своей. Ну-ка, где она, Россия? У каких гремит дверей? И навеки сбив охоту, в драку лезть на свой авось. Враг ее, какой по счету, пал ничком и лапы врозь. Над какой столицей круто взмыл твой флаг, отчизна-мать. Подождемте до салюта, чтобы в точности сказать. Грозен счет, страшна расплата за миллионы душ и тел. Уплати, и дело свято, но вдобавок за солдата, что в войне осиротел. Далеко ли до Берлина? Не считай, шагай, смоли. Вдвое меньше половины той дороги, что от Клина, от Москвы уже прошли. День идет за ночью следом, подведем штыком черту. Но и в светлый день победы вспомним, братцы, за беседой про солдата сироту. По дороге на Берлин вьется серый пух перин, провода умолкших линий, ветки, вымокшие лип. Пух перин полип, как иней, по бортам машин налип. И колеса, пушек, кухонь, грязь и снег мешают с пухом, и ложится на шинель с пухом мокрая метель. Скучный климат заграничный, чуждый край краснокирпичный, но война сама собой, и земля дрожит привычно, хрусткий щебень черепичный, отряхая с крыш долой. Мать Россия, мы полсвета у твоих прошли колес, позади оставив где-то рек твоих раздольных плес. Долго-долго за обозом в край чужой тянулся вслед белый цвет твоей березы, и в пути сошел на нет. С Волгой, с древнею Москвою, как ты нынче далека, между нами и тобою три не наших языка. Поздний день встает нерусский, над немилой стороной черепичный щебень хрусткий мокнет в лужах под стеной. Всюду надписи, отметки, стрелки, вывески, значки, кольца проволочной сетки, загородки, дверцы, клетки. Все нарочно для тоски. Мать-Земля, родная наша, в дни беды и в дни побед нет тебя светлей и краше, и милее сердцу нет. Помышляя о солдатской, непредсказанной судьбе, даже лечь в могиле братской лучше кажется в тебе. А всего милей до дому, до тебя дойти живому, заявиться в те края. Здравствуй, Родина моя! Воин твой, слуга народа, с честью может доложить. Воевал 4 года, воротился из похода и теперь желает жить. Он исполнил долг во славу боевых твоих знамен. Кто еще имеет право так любить тебя, как он? День и ночь в боях меняя, в месяц шапки не снимая, воин твой, защитник сын, шел, спешил к тебе, родная, по дороге на Берлин. Светит месяц, ночь ясна, чарка выпита до дна. Теркин, в самом деле, час настал, войне отбой. И как будто устарели сразу оба мы с тобой. И как будто оглушенный в наступившей тишине смолкнул я, певец смущенный, петь привыкший на войне. И по совести порою сам вздохнул не раз, не два, повторив слова героя, то есть Теркина слова. Я не то еще сказал бы про себя по берегу, я не так еще сыграл бы, жаль, что лучше не могу. С первых дней годины горькой, тяжкий час земли родной, не шутя, Василий Теркин, подружились мы с тобой. Я забыть того не вправе, чем твоей обязан славе, чем и где помог ты мне, повстречавшись на войне. От Москвы до Сталинграда неизменно ты со мной. Боль моя, моя отрада, отдых мой и подвиг мой. Эти строки и страницы дней и верст особый счет, как от западной границы до своей родной столицы, и от той родной столицы вспять до западной границы, а от западной границы вплоть до вражеской столицы мы свой делали поход. Я мечтал о сущем чуде, что под выдумки моей на войне живущим людям стало, может быть, теплей, чтобы радостью нежданной у бойца согрелась грудь, как от той гармошки драной, что случится где-нибудь. Пусть в какой-нибудь коптерке у кухонного крыльца скажут в шутку: «Эй, ты, Теркин», про какого-то бойца. Пусть о Теркине суровый скажет важно генерал. Он-то скажет непременно, что медаль ему вручал. Повесть памятной годины, эту книгу про бойца я и начал с середины, и закончил без конца, с мыслью, может, дерзновенной, посвятить любимый труд павшим памяти священной, всем друзьям поры военной, всем сердцам, чей дорог суд.